маловато воды. Мало я взял, конечно. Нужно больше. Другое дело. Ищу березовую кору, чтобы быстрее нам и легче было разжечь костер. Правда, пока что ее очень мало. Сухих деревьев нет, только живые. А живые обдирать нежелательно. Это уже второй раз, как я на камеру разжигаю костер. Не считая камеры, раз, наверное, 5-й или 6-й, 7-й. Опять же, навалили кучу листьев, всяких палочек, березовой коры. Должна быть. Вишневая семерка нормально. Вишневая семерка, неоновые. Он не наезжет песни, сразу говорю. Тонировка, вишневая семерка. Вишневая семерка, неоновые фары, на стеклах тонировка. Зараза! Давайте палки подкладывайте, вы что, сопли жуете? Где они? Я сопли жую. Был бы ты человек. Возьми картошек, Арсений, 6. Такое большое событие, как 1000 подписчиков. Вот, да, стрим устроим. В прямом эфире, правда, наверное, без веб-камеры. Просто голос, Сашин, мой, вместе. Это 2000? Ой, до этих 2000 миллиард лет еще. Ну, поднимаются взаимные подписки. А чтобы прям вот без взаимных подписок у меня ничего и прибавляться не будет. Просмотры, конечно, у меня увеличились, это неплохо. Но лайки не ставят. Ну, ставят, как не ставят. Я же Ну, говорю, сколько максимум просмотров? максимум 700. Лайков максимум. 65, что ли, что-то такое. Странно, а почему не 700 лайков? 700 просмотров, а не 700 лайков. А ты что, думаешь, каждый человек будет лайк ставить? Может, я посмотрел, ему вообще не понравилось. И многие забывают, а я раньше вообще об этом не напоминал. Сейчас вот напоминаю. Подпишитесь на канал, поставьте лайк, а также напишите комментарий. Меня без подписки смотрит вот столько человек. Там появится, короче, окошечко. Короче, около 70% смотрят меня без подписки. Без. Только 30 смотрят с подпиской. А все остальные не подписаны. Ой, не подписываются. Сейчас попробую сделать какие-нибудь упражнения на вот этой ветке. И не убиться при этом. Три раза. Шесть. 8. 9. Капец. 10. Капец. Я на турнике это никогда не мог сделать 10 раз. Ну, мог, но сложно. А на это сделал. Ладно, включай. Сейчас попробую еще по-другому потянуться, в общем. Неправильно, скажем так. Капец. Что еще можно сделать на турнике? Артемий. Не знаю, можно одной рукой. Ага. Можно вот так попробовать. Как бы одна рука, но другая ее придерживает. Так Да, легче. можно. Я попробую, давай. Тяжело. Камеру вырубай на... В общем, Арсению позвонил, спросил, что он как долго. Оказывается, его мама надавала ему всякой еды, хотя мы просили только картошку. И это очень хорошо. В общем, значит, у нас сегодня сосиски, лаваш, картошка и бутылка воды огромной. Хотя я не хотел говорить, чтобы вы воду покупали, потому что я кое-что другое купил, и они еще об этом не знают, но зрители уже видели. Нет. Нет. Ладно, давай ты потянешься один раз, и тогда я тебе это покажу. Ага, мощь. В общем, Арсений приехал уже. Да. И полгода не прошло, у тебя все волосы взъерошены. Начинаем жарить сосиски и закинем сейчас картошку.
Так, закидываем картошку. Погнали нахуй! Лучше А кто садился на бутылку? За котом. Так, я сейчас вот эти вот две сосиски будут мои. 4 вообще. Бензин на А где первом. четвертый-то? Это смешная шутка. Да ё-моё, один край какой-то вот. Горит один. Да это мое! Вот такая вот вкусная сосиска. Зажаренная. Я, короче, готов. Теперь жду вас. Ого. Чего ого? По деревне вертолет летит? А, самолет, наверное. Да нет, вертолет. Я пошел посмотреть. Ты что, вертолетов что ли не видел? Мерси. Благодари. Не понял. Жирное негодование. В общем, мы сейчас будем доставать уже картошку пекаренную, а после этого взорвем несколько бутылок. Арсений, короче, кто достал сколько картошки, та его. А палочка-то? А палочка? Палочка, не палочка, а картошечка моя. моя. Сейчас будем кушать уже пекаренную картошку. Всё. В общем, сейчас взрывать будем бутылки и вместе с ними меня. Короче, до связи. Оу. Неплохо, но плохо. Ну давай, давай. Сальтуху сделала, хоть одна. Четвертая бутылка взялась из Майваму, Симдеё. The thing goes grrrr, pop, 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 pop. Skiddy kid pop, pop.